Здравствуйте! Сегодня мой простой рецепт для любителей сыра. Такую сырную колбаску можно приготовить за считанные минуты. Получается вкусно, да еще и красиво, празднично. Нам понадобится сыр, сливочное масло, болгарский перец, зелень петрушки и укропа, оливки без косточек, красный перец по вкусу. Сыр натираем на крупной терке. В своем рецепте я использую адыгейский сыр, поскольку я его очень люблю. Вы можете взять сливочный сыр или твердый сыр, будет очень вкусно. Перец очищаем от семян и нарезаем мелкими кубиками. Зелень мелко рубим. Оливки разрезаем на 4 части. Соединяем сыр, перец, зелень, оливки, мягкое сливочное масло. Немного добавить по вкусу красный перец. Все перемешать. Выложить массу на пищевую пленку и сформировать колбаску. Отправляем в холодильник. При подаче нарезать ножом, смоченным в воде. Такая вот веселенькая закуска. Спасибо за просмотр, подписывайтесь и приятного аппетита!